сегодня узнала, что когда собачка катается на попе, это не обязательно глисты. В общем, у собак есть параанальные железы. Эти железы нужны для того, чтобы оставлять секрет на какашулях. Так сказать, индивидуальный запах. Поэтому, кстати, собачки при встрече часто нюхают друг другу попки, а еще нюхают чужие какашки на улице. Так вот, когда этот секрет не полностью выходит из желез, они переполняются и воспаляются. И вследствие этого за очень короткое время начинается абсцесс желез. И он как раз начинается с сильного зуда, катания на попке, а продолжается уже очень сильной болью. Я даже спросила ChatGPT, насколько это сильная боль по шкале от 1 до 10, и он сказал, что 7-9. Мне это все пришлось узнать, потому что моя собачка Чихуахуа столкнулась с такой проблемой, и теперь нам каждый месяц или два нужно будет ходить в ветеринарную клинику для того, чтобы убирать этот лишний секрет. Вы знаете, за 5 лет жизни с Чихуахуа, мне кажется, я столько сильно закалилась, я столько всего пережила, что я теперь готова к детям.